Горят города по пути этих полчищ. Разрушены села, протоптана рожь. И всюду поспешно и жадно по-волчьи творят эти люди разбой и грабеж. Ну разве что люди. Никто не поверит при встрече с одетом в мундире зверьем. Они едят не как люди, как звери. Глотают парную свинину сырьем. У них и повадки совсем не людские. Скажите, способен ли кто из людей пытать старика на веревке таская, насиловать мать на глазах у детей? Закапывать жителей мирных живыми за то, что обличием с тобой не одно? Нет, врете. Чужое присвоили имя. Людьми вас никто не считает давно. Вы чтите войну, и на поприще этом такими вас знаем, какие вы есть. Пристреливать раненых, сжечь лазареты, да школу бомбить ваших воинов честь! Узнали мы вас за короткие сроки и поняли, что вас на битву ведет холодных, довольных, тупых и жестоких, но смирных и жалких, как время придет. И ты, что стоишь без ремня предо мной, ладонью себе ударяющей в грудь, сующий мне карточку сына с женою, ты думаешь, я тебе верю? Ничуть. Мне видится женщин с ребятами лица, когда вы стреляли на площади в них. Их кровь на оборванных наспех петлицах, на потных ладонях холодных твоих. Покуда ты с теми, кто небо и землю хотят у нас взять, свободу и честь, покуда ты с ними, ты враг. И да здравствует кара и месть. Ты серый от пепла сожженных селений, над жизнью навесивших тень своих крыл. Ты думал, что мы приползем на коленях? Нет, не ужас, ярость ты в нас пробудил. Мы будем вас бить все сильнее час от часа. Штыком и снарядом, ножом и дубьем мы будем вас бить. Глушить вас фугасом, мы рот вам советской землею забьем. И пускай до последнего часа расплаты, дня торжества, недалекого дня, мне дожить, как и многим ребятам, которые были не хуже меня. Я долг свой всегда по-солдатски приемлю. И если уж смерть выбирать нам, друзья, то лучше, чем смерть, за родимую землю и выбрать нельзя.